Вот он, наш старый Volkswagen Polo. Всем ассаляму алейкум, всем здрасте. Вот, получается, чтобы добраться до этого блока, не снимая аккумулятор, потому что, чтобы снять аккумулятор, здесь, короче, надо все предохранители отцепить. Мы скинули решетку переднюю, скинули фару, добрались здесь до блока, разобрали блок. Визуально он был треснутый вот здесь. Я поначалу подумал, что он сломанный, там, скорее всего, влага попала. Но я его не разбирал, потому что он здесь загерметизирован. Здесь хорошенько присмотревшись, я там увидел, что там все нормально. Вот, там он тоже надежно спрятан, так что влага туда не попадет. Вот. Дело в том, что мы перемыкали, когда эти два нижних контакта, у нас старая скорость не включалась. Вот это у нас силовые пины, которые идут на включение вентилятора. Здесь толстые провода на вторую скорость. Вот. Вот эта фишка, здесь получается вот этот питающий разъем, который питал этот блок реле для включения вентилятора. Здесь он был поврежден и не поступало сюда питание на этот блок. Управляющий же красный провод с черной полоской приходил отсюда. Вот он тонкий, здесь красный с черной полоской, тонкий провод. Вот он сюда идет. Красный с черной полоской на включение. Соответственно, не было питания на этот блок и не включался у нас, соответственно, вентилятор второй скорости. Так, вот поставили мы блок назад на место, после, конечно, восстановления всей проводки. Вот, этот у нас разъем для датчика температуры на радиаторе, который стоит, чтобы он включал вторую скорость. Вот, сейчас мы будем проверять вторую скорость на вентиляторе. Подсоединялись проводом, полностью перемыкали здесь контакт. И у нас получается все исправно работает. Все, теперь будем собирать, проверять. Если же неисправные датчики, то в принципе они уже есть, можно их будет заменить. Если все будет работать, значит это все хорошо. Все, всем доброго времени суток.